Привет, любители квадратных черных внедорожников. Многие владельцы автомобилей сталкиваются с такой проблемой, как скрип при торможении, который доставляет очень большой дискомфорт. И большинство автолюбителей думают, что скрипят тормозные колодки. Это убеждение ошибочное, так как сами колодки скрипеть не могут. В большинстве таких случаев, опираясь на личный опыт, звук возникал из-за несоблюдения технологий замены тормозных колодок, а также виновником появления скрипа могли быть и другие факторы. В данном видео я постараюсь коротко рассказать о том, что может провоцировать этот неприятный звук, раздражающий не только самого владельца, но и окружающих его рядом людей. Для начала я расскажу, что такое скрип или звук с точки зрения физики. Это частота колебания волн при взаимодействии тел. И чтобы человеческий слух услышал звук, нужно всего лишь два критерия. Первое – это чтобы эти волны попадали в звуковой диапазон, воспринимаемый нашим ухом. Например, в диапазоне от 20 Гц начинают ощущаться какие-то низкочастотные вибрации. От 200 Гц, когда мы уже слышим небольшой гул или вой, и до 20 кГц, который является высокочастотным скрипом, или, я бы сказал, писком. Правда, не все этот писк могут услышать, так как слух у нас немного разный, да и этот параметр немного завышен. Обычно скрип, который раздражает человеческий слух и мы его реально слышим, происходит в диапазоне от 2000 до 10 000 Гц. И вторым критерием, который обязательно должно присутствовать для возникновения звука, является совпадение колебаний этих волн, которые образуются при взаимодействии тел. Например, у тормозной колодки при трении происходит вибрация, которая имеет определенную амплитуду колебаний. И у тормозного диска, в свою очередь, тоже происходит своя вибрация с своей собственной частотой. Так вот, когда эти две волны совпадают своей амплитудой, и если эта частота волн достигает определенного диапазона, мы слышим соответствующий звук. В свою очередь, в резонанс этих волн могут вступать несколько физических тел, у которых по разным причинам происходит взаимодействие с возбудителем этих волн, и тогда звук может усилиться. Весь этот процесс зависит от физического свойства, состояния, температуры, массы материалов и его собственной частоты возбуждения. Для понимания вышесказанного проведу эксперимент на этом стакане. Стакан будет читаться тормозным диском, а палец – это тормозная колодка. Если водить по кромке стакана сухим пальцем, то звука практически нет. А теперь смочим палец водой и также будем водить его по той же кромке стакана с той же скоростью. Из-за повышенного коэффициента трения за счет смоченного пальца звук, как вы слышите, усилился. То есть мы изменили физическое свойство трущейся поверхности, соответственно, диапазон волн от этого увеличился, и мы уже слышим скрежет. А теперь я этот стакан поставлю на стол и все тем же мокрым пальцем буду водить по той же кромке с той же скоростью и с тем же усилием. В этот момент звук становится еще громче и появляется свист. Данный акустический эффект спровоцировала изменившаяся точка опоры стакана. Получился эффект резонанса за счет отражения от поверхности стола, у которого есть своя собственная частота вибрации. А теперь, если обхватив стакан своей рукой ближе к точке возбуждения этих волн, с тем же усилием и с той же скоростью тем же мокрым пальцем буду водить по кромке, то звук исчезнет практически полностью. Получается, что я своей ладонью снизил частоту вибрации стакана относительно частоты вибрации пальца. А это означает, что если две волны имеют теперь разную частоту колебаний, то и условия для появления звука теперь отсутствуют. Из этого эксперимента, я надеюсь, все поняли, что звук исходил не от пальца, а значит, колодка звук издавать не может, она лишь является возбудителем этой вибрации. И чтобы исключить появление звука, нам нужно погасить вибрацию одной из пар трения, то есть развести эти волны на разную частоту. Первым фактором появления скрипа является состояние тормозного диска. Если тормозной диск изношен до предельной толщины, то значит уменьшилась и его масса. Соответственно, собственная частота колебаний тоже изменилась, и вероятность появления
звука увеличивается в разы. Такой диск подлежит замене не только из-за акустического дискомфорта, а в первую очередь в целях безопасности и эффективности торможения. Производители обычно наносят информацию о предельно допустимой толщине на нерабочей внешней стороне тормозного диска, а это значение указывается в миллиметрах. Тормозные диски подлежат замене и в случае его локального перегрева. На данном изображении вы видите, как повлиял перегрев на изменение структуры серого чугуна, из которого изготавливают тормозные диски. Чугун превратился в цементит. Соответственно, свойство материала изменилось, потянув за собой изменение амплитуды колебания. Вследствие этого диск может начать также издавать скрип. Но владельцы при таком состоянии диска чаще жалуются на биение при торможении. Такие диски подлежат замене вместе с колодками. Если автомобиль не эксплуатировался долгое время, то рабочая поверхность тормозного диска покрывается слоем ржавчины. По этой причине, когда владелец начинает пользоваться автомобилем, проявление звуков, скрипов, писков упрощается, и в этом процессе ржавчина, являющаяся посторонним материалом, внедряясь в состав колодки, провоцирует данный звук. Это может проявляться не только во время торможения, но и при движении автомобиля без нажатия педали тормоза. Основным побочным эффектом в начале эксплуатации автомобиля с такими тормозными дисками является значительное уменьшение эффективности торможения. Имейте это в виду. Но такое состояние диска может быть временным и в процессе активной эксплуатации автомобиля может пройти само. Многие протачивают диск на специальном оборудовании, не дожидаясь завершения процесса самоочищения. Главное, чтобы толщина диска после обработки была больше минимально допустимой. И строго следовать требованиям и параметрам обработки, которые вы сейчас видите на своих экранах при процедуре проточки тормозных дисков. С частью основных дефектов тормозных дисков мы разобрались, хотя на самом деле дефектов гораздо больше. Теперь давайте рассмотрим несколько основных дефектов тормозных колодок, которые могут влиять на возникновение скрипа. Первое, на что нужно обратить внимание при возникновении постороннего звука при торможении, это толщина фрикционного материала колодки. И если она составляет менее 2 мм, то тормозные колодки считаются изношенными, а причина возникновения скрипа спровоцировал изменившийся состав фрикционной смеси, в котором уже присутствует клеевая основа, обеспечивающая надежную фиксацию фрикционного материала к основанию колодки. Соответственно, изношенные колодки требуется заменить. При поиске посторонних звуков, связанных с торможением, нашим механикам, в том числе и мне, попадались колодки, фрикционная часть которых, кроме естественных загрязнений, была как бы отполирована. Структура рабочей поверхности была гладкой, как стекло. Такая рабочая поверхность колодки характерна продолжительному приложению небольшого давления на нее в процессе движения. Проверив все возможные причины, которые могли удерживать колодки в таком состоянии, неисправности в большинстве таких случаев мы не выявляли и приходили к такому мнению, что причина была в стиле вождения. Это когда водитель разгоняет свой автомобиль, а после держит ногу на педали тормоза. При этом он не собирается тормозить, это он так ездит. Соответственно, тот самый мизерный зазор в 0,1 мм, который должен быть между колодкой и диском, отсутствует полностью. Колодка касается диска, естественно, она заполировывается, и при этом она еще и постоянно греется. В итоге изменение физической структуры температурного режима рабочей поверхности колодки приводит к изменению частоты возбуждения и появлению скрипа на диске. В данном случае это лечится несложно. Для начала мы посоветуем человеку сменить стиль вождения, и через несколько торможений, когда сотрется этот слой, то при условии, что толщина колодки имеет довольно большой запас, скрип исчезнет и тормоза будут работать нормально. Многие из вас, которые смотрят этот ролик, могут сказать, что этот дефектный слой на колодке можно снять при помощи наждачной бумаги или при помощи абразивного камня.
Возможно, вы и правы, но я хочу, чтобы водители обратили внимание на свой стиль вождения, и если он совпадает с тем, что я описал, пусть задумаются о смене такого стиля, так как это влияет не только на качество работы тормозной системы в целом, но и сбережет ваше лишнее время на обращение в сервис. А еще вы сбережете нервы едущего за вами водителя, который не будет видеть частого и неоправданного включения стоп-сигналов. Еще одним дефектом тормозных колодок является попадание технической жидкости на ее рабочую поверхность. Это изменяет коэффициент трения колодки, а значит снизится ее эффективность торможения. В этот момент значительно возрастает нагрузка на другой исправный элемент тормозной системы, это значит на другую колодку. Вследствие этого может возникнуть ее перегрев, благоприятно влияющий как минимум на появление скрипа. А в силу того, что структура фрикционного материала колодки пористая, то отмыть пятно от технической жидкости невозможно. Даже если вам удастся очистить верхний слой колодки какими-нибудь очистителями или обезжиривателями, то по мере износа колодки жирный слой будет появляться вновь и вновь. Такая колодка подлежит замене, а так как одну колодку в целях эффективности и безопасности торможения менять нельзя, то придется поменять весь комплект. Поэтому помните, чтобы избежать лишних трат, нельзя допускать попадание технической жидкости на рабочую поверхность тормозных колодок при выполнении ремонта. Сильно перегретые колодки, помимо того, что провоцируют появление скрипа, в разы снижают эффективность основной их задачи – это торможение, и подлежат замене. Такой перегрев происходит из-за слишком частого и довольно интенсивного торможения или превышения допустимой нагрузки. На перегретых колодках наблюдается растрескивание фрикционного материала или его выкрашивание по причине того, что материал стал хрупким. Кромки таких колодок могут иметь побелевший цвет. На моем опыте был случай, когда клиент приехал к нам в сервис с жалобой на биение в руль и слабые тормоза. При первичном осмотре тормозной системы переднего контура было видно, что тормозные диски и колодки были установлены не так давно, и клиент подтвердил это. Но на тормозном диске присутствовал цвет, характерный перегреву. Причина предыдущей замены передних дисков и колодок, со слов клиента, была та же – биение и неэффективность тормозов. И в этот раз другого варианта, кроме повторной их замены, не было. Но должна же быть этому причинно-следственная связь. Замену этих компонентов тормозной системы я произвел строго с соблюдением технологии этой процедуры и сопутствующих дефектов не выявил. Далее при осмотре заднего тормозного контура у меня возникли подозрения на присутствие неисправности именно там. И мои подозрения были не напрасны. Рассказывать про нее сейчас я не стану, так как это будет слишком долго. Возможно, об этом я расскажу в другом видеоролике. Но причинно-следственная связь была выявлена и неисправность устранена. Подводя итог этого случая, хочу сказать, что причиной перегрева передних тормозов являлось превышение допустимой на них нагрузки за счет неисправности задних тормозов. Как бы странным ни казалось, но состояние элементов подвески, которое в первую очередь влияет на безопасное и комфортное управление автомобилем, также влияет на возникновение звука при торможении, так как элементы подвески с тормозной системой имеют общую между собой связь. Возникновение люфта, будь то рулевое управление или какой-нибудь другой элемент, подразумевает под собой появление степень свободы, а это и есть благоприятная среда для передачи мелких вибраций, которая может спровоцировать этот акустический эффект. Еще нужно знать о том, что отдельные резинометаллические компоненты подвески, такие как сайлентблоки или втулки стабилизатора, выполнены из эластичного материала, которые способны поглощать не только удары от неровности дорог, обеспечивая комфорт движения автомобиля, но и гасят мелкие вибрации. Поэтому при замене этих компонентов нельзя устанавливать полиуретан. Этот материал очень твердый, демпфирующие свойства у него отсутствуют, а это не только потеря плавности хода, но и очень большая вероятность появления скрипа тормозов. И этот факт подтвержден на личном опыте. Когда владелец Range Rover 322 кузове приехал к нам на замену колодок, я увидел, что износ у них был минимальный, и спросил у владельца, зачем он их хочет менять. Он мне ответил, что его ужасно раздражает скрип.
Видимых дефектов ни на колодках, ни на дисках я не выявил, но обратил внимание на нестандартный сайлентблок косого рычага, и у владельца поинтересовался, до замены сайлентблоков скрип тормозов был, на что он мне ответил, что скрип появился на следующий день после замены. После моего объяснения о причине возникновения скрипа он согласился поменять эти полиуретановые сайлентблоки на стандартные, которые рекомендованы заводом-изготовителем. И с тех пор на обслуживание своего любимца он приезжает только к нам. Ключевой и самой распространенной причиной появления скрипа является момент затяжки. Эта причина вообще универсальна в любой теме разговора касаемо ремонта автомобиля. Например, если при монтаже поводка стеклоочистителя превысить момент затяжки, то крепление запросто может обломиться. А если не соблюдать тот же момент и порядок при установке головки блока цилиндров, то последствия будут намного печальнее. Для предотвращения неисправности и качественного ремонта на любой автомобиль существует руководство по ремонту и обслуживанию, так называемый мануал, где четко прописаны требования моментов затяжки всех резьбовых соединений. Колесо – это самый часто снимающийся элемент на автомобиле при ремонте, и его снятие нужно не только для замены колодок, но и для обеспечения доступа к другим узлам. И, к сожалению, очень часто можно столкнуться с тем, что мало кто уделяет этому внимания и при установке колес перетягивают колесные гайки, аргументируя тем, что так будет надежнее. Многие не догадываются и могут спросить, при чем тут колеса и скрип тормозов? А дело в том, что тормозной диск прижат к ступице колесным диском и закреплен его же болтами. Вместе они создают единое целое и имеют определенное преднатяжение, рассчитанное предписанным моментом затяжки на определенную собственную частоту вибрации. И если не соблюдать этот момент, то при перетянутых колесных гайках изменится собственная частота вибрации тормозного диска, а это в свою очередь при благоприятных условиях спровоцирует появление скрипа. В моей профессиональной копилке опыта было много насмешек по этому поводу, и как-то в один из дней, сидя в курилке с ребятами, приезжает автомобиль, на котором не так давно я менял тормозные диски с колодками. В тот момент, когда владелец начал припарковывать свой автомобиль, при нажатии на тормоз раздался скрип в левом колесе. Я сразу обратил внимание, что это колесо снималось после последнего визита к нам. Определил я это довольно просто. Одна колесная гайка была в виде секретки, и такую гайку я всегда ставлю напротив соска колесного диска. Либо, если этот сосок находится между отверстиями, секретку ставлю справа от него. В этот раз именно на этом колесе секретка стояла в другом месте. Владелец, увидев меня, подошел, поздоровался и пожаловался на этот скрип. Конечно же, я у него спросил, для чего снималось это колесо. На мой вопрос он ответил, что заезжал в шиномонтаж для ремонта этого колеса. При этом взгляд его был весьма удивлен. Затем я расслабил колесные гайки, которые явно были перетянуты, и затянул их правильным моментом динамометрическим ключом. Пробная поездка дала положительный результат, а насмешки бывших моих коллег я больше никогда не слышал. Во избежание скрипов и эффективной работы тормозной системы особое внимание уделяется технологии замены колодок и тормозных дисков, соблюдению моментов затяжки креплений, чистка посадочных мест тормозных элементов, выявление сопутствующих неисправностей, таких как поршни суппортов, направляющие, пыльники и многих других элементов. И об этом я расскажу как-нибудь в следующих наших роликах. А в заключение хочу сказать, что универсального средства в борьбе со скрипом не существует, и невозможно сказать, что нужно сделать вот так, и скрипа 100% не будет. Каждый случай требует индивидуального подхода к этому явлению, но основные причины возникновения звука, надеюсь, я до вас донес. Если это видео было для вас полезным, интересным, ставьте палец вверх, не забудьте подписаться на наш канал. На сегодня у меня все, до новых встреч, пока.